Всем привет и добро пожаловать на мой канал! Меня зовут Алина, и я помогаю тем, кто учит русский язык как иностранный, заговорить на нем более уверенно и естественно. Я для вас сегодня подготовила несколько выражений со словом «голова». Какие-то из них вы, возможно, уже знаете, какие-то будут новыми, но в любом случае должно быть полезно. Поэтому активируйте субтитры, если они вам нужны, а мы начинаем. Первое выражение «как снег на голову». Оно означает, что что-то произошло очень неожиданно, внезапно, незапланированно. Часто под этим подразумевается что-то неприятное. Например, я вообще не ждала гостей, они как снег на голову свалились. В зависимости от контекста к этому выражению можно в конце добавить «свалились». То есть у меня были планы, но откуда ни возьмись пришли гости, и мои планы нарушили. Еще пример. Я не ожидала, что буду работать в пятницу вечером. Эта задача как снег на голову свалилась. Дальше ломать голову. Это значит напряженно думать над решением какого-то вопроса, пытаться найти ответ. Например, я не знаю, как решить эту задачу. Уже всю голову сломал, а ответа так и не нашел. Что ей подарить на день рождения? Я уже второй день голову ломаю. Так не ломай голову, а просто спроси у нее напрямую. Теперь забивать голову, то есть нагружать себя или кого-то ненужными мыслями, лишней информацией. Что ты мне голову забиваешь? Я все равно в этом ничего не понимаю. Не забивай голову ерундой, все будет хорошо. Не думай о том, что заставляет тебя тревожиться или нервничать. Он каждый день забивает ей голову своими проблемами. Эта информация ей не нужна, она не приносит никакой пользы. И было бы здорово не откладывать ее у себя в голове. Следующее выражение – потерять голову. Так часто говорят о человеке, который перестал мыслить рационально. Например, он влюбился. И это состояние влюбленности затмевает ему голову настолько, что он ее теряет. А возможно, он переволновался, испугался и из-за такой эмоциональной напряженности потерял голову, то есть не способен вести себя спокойно и поступать разумно. Например, в экстренной ситуации главное сохранять спокойствие и не терять голову. То есть продолжать мыслить рационально. Она так в него влюбилась, что совсем потеряла голову и не замечает даже малейших недостатков. Каждый раз, когда она ему улыбается, он теряет голову. Вбить в голову значит запомнить, заставлять запомнить или убеждать кого-то в чем-то. Я ей 100 раз пыталась вбить в голову, что так делать нельзя. Что это ты себе в голову вбил? Я почему-то вбила себе в голову, что ты уезжаешь на следующей неделе, а оказывается, ты уедешь через 2 недели. Выбросить из головы. Перестать думать или тревожиться о чем-либо. В отличие от выражения «забивать голову», здесь речь идет об информации, которая уже есть у нас в голове и от которой нам надо избавиться. Выбрось ты эту ерунду из головы. Надо выбросить все заботы из головы и нормально отдохнуть хотя бы денек. Не могу выбросить из головы тот неприятный разговор. Вылететь из головы. Значит, забыть. У меня совсем вылетело из головы. Я же обещал тебе перезвонить. Извини, у меня столько дел, что все вылетает из головы. Как же называется эта книга? Название вылетело из головы. Крутится в голове или вертится в голове. Когда что-то крутится или вертится в голове, значит, что вы не можете это точно вспомнить. Это что-то, что вы хорошо знаете, но именно сейчас оно не приходит вам в голову, несмотря на все усилия, которые прикладывает ваша память. Например, у меня мотив одной песни в голове крутится, но не могу вспомнить, что это за песня. В этом случае, если предложение чуть перефразировать, получится немного другой смысл. У меня целый день крутится эта песня в голове. Никак не могу от нее избавиться. Здесь имеется в виду, что песня застряла в вашей голове, и вы ее постоянно напеваете. То есть это не то, что вы забыли,
а то, что никак не выходит из вашей головы. Еще примеры. У меня его имя в голове вертится, но вспомнить никак не могу. Начинается, кажется, на букву А. В голове вертится место, а вспомнить, где оно находится, не могу. Каша в голове. Это говорит о путанице в мыслях, когда в голове все смешалось, и сейчас там хаос. Или каша. Какая же сложная инструкция по сбору шкафа. У меня уже каша в голове от всех этих непонятных терминов. Я так устала, что уже ничего не соображаю. В голове полная каша. Все, у меня каша в голове. Я окончательно запуталась. Иметь голову на плечах. Быть разумным или сообразительным. Например, у него голова на плечах есть, он найдет решение. Хорошо, что у тебя голова на плечах. Я хоть не переживаю, что ты можешь попасть в неприятности. А вот если мы хотим упрекнуть человека за глупый поступок, тогда можно сказать: у тебя голова есть? Ты что делаешь? То есть в этом случае можно не говорить на плечах, а просто упомянуть наличие головы. И таким образом подчеркнуть, что человек поступил глупо. И на этом у меня сегодня все. Надеюсь, вам было полезно и вы узнали что-то новое. Может быть, вы еще знаете какие-то выражения со словом «голова», кроме тех, что я привела. Потому что их, конечно же, намного больше. Так что можете дополнить этот список в комментариях. Ставьте лайк на видео, если оно вам понравилось, и подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. Спасибо, что смотрели. Увидимся в следующем видео. Пока-пока!